Всем привет! У нас, скажи, сегодня немножко недоброе утро, да? Почему? Что мы болеем. Заболели мы немножко, ездили на природу в выходные, оделись не по погоде. Не верится нам, что в Крым пришла осень, можно потише. Вот, сейчас вышла показать вам, чем мы лечимся. Капаем вот такие капельки, да? Да. От чего? Не от кашля. По 6 штучек. Давай. 2, 3, 4, 5, 6. По капельке на год жизни. Капаются они несколько раз в день. Затем пьем вот такие витаминки клубничные, да, уже ты взял? Сколько штучек пьем мы? 2. 2. Затем такая омега у нас идет со вкусом манго, да? Сиропчик вот такой вот вишневый. Осенью я добавляю с витамином С. Дальше полощем горлышко такой вот штучкой. Вот этой. Что ты мне говоришь? Вот этой полощем. Перепутал? Сколько раз в день полощем? 3. 3 точно, да? С каким она вкусом? С елочкой. С елочкой. Не противная? Нормальная? Угу. И вот такой вот у нас корень. Бальзам корень. Натираем мы им грудку. Что еще натираем? Ножки. Ножки. Хохочешь ты, да? Смеешься, когда мама тебя натирает. Оно согревающим действием. Такое смешное название корень, но оно реально просто от всего. У меня еще выскочил ячмень. Сейчас буду я еще делать примочки вот с этим же самым корнем. Вот. Так мы лечимся, да? И обычно 2-3 дня и топаем мы в садик. Да? Мама ждет, не дождется, когда ты потопаешь в садик. Все, что скажи? Всем хорошего дня. Пока. Пока. Рубрика закончена.